Эйвор, ты пропустил начало. Лагерь Кьотви растаял, как снег по весне, когда мы пришли. Отсюда начнем наступление. Да, отсюда. И мы уже готовы. Воины Харальда на своих местах. Только дай приказ. Да, но прежде у меня есть просьба. Слушаю. Позвольте Эйвору бросить вызов Кьотви у ворот крепости. Бой насмерть. Один на один. Ты хочешь этого? Кьотви отнял у моего отца честь и славу. Я их верну. Вопросы чести каждый решает сам. Если Кьотви умрет до начала битвы, тем лучше для нас. Сегодня мой клинок, как острые ножницы Скульд, обрежет нить судьбы Кьотви. Хорошо сказано, воин Скальд. Надеюсь, мы услышим, как об этом сложат песни. Эйвор, поговорим? Басим, Хайсум, это не ваша война, но вы сражаетесь. Это странно. Странно, потому что ты не прав. Наш клан, Незримые, веками вел борьбу против Ордена Кьотви. Вы прибыли к нам, чтобы убить Кьотви? Да. Точнее, чтобы Хайсом мог его убить. Мой ученик уже много месяцев изучает свою цель. Слава Кьотви в других землях так велика? Не его слава, а слава Ордена, в котором он состоит. Орден — это клан, враждебный нашему. Хайсом, не хочу проявлять неуважение к Незримым. Но Кьотви убью я. От этого зависит честь моей семьи. Понимаю. Важно то, что Кьотви сегодня умрет. Этого хотим мы все. Шлюхи! Что же ты подкрадываешься к моим стенам в ночи, как вор? Сразись со мной! Это мой бой, Кьотви. Сигурд пришел лишь посмотреть, как будет пировать мой ворон. Вы гляньте! Брат волка, похоже, снова попытается сокрушить меня. Это позор моего отца. Но я верну честь, что ты отнял. Да будет Хонганг! Здесь! Я вызываю Кьотви! Ты будешь просить пощады, как твой отец, брат волка. Вопить, как вопила твоя мать. Ты разрушил мою жизнь! Я заберу твою! Ты так же слаб, как твой отец! Смерть идет! Твою кровь! Я скормлю тебя волкам! Ах!
Встань, Эйвор. Пробудись. Один? Что тебе нужно? Моя смерть принесет тебе славу. Получи же свой трофей. Все ради... ради твоего отца и его бессмысленной жертвы. Узри плоды нашей войны, Эйвор. Урожай трех мертвых поколений. Имена неизвестны. Все бессмысленно. Нет. Мой клан не будет забыт! Я бился как мог. Я сделал все, чтобы выжить. Ведь я знаю, что ждет нас в конце пути. Одна лишь тьма. Идите же прямо в горнило своей погибели! Твой отец мертв, Горм! Толк уплачен! Открой ворота, и мы тебя пощадим! Иди валяйся в дерьме! Лучники, цельтесь! Вороны, убить их всех! Лучники, стрелы! Стрелы! Берегись, стрелы! Вперед, к славе! Конец! Будет Горм воронён! Поднять на стену! Открыть ворота! Умрешь быстро!
Не за местью. Ты лишь тень своего отца, Горм. Ты слаб и глуп. Ты сгоришь, и ветер развеет твой прах. Этот трус сбежал. Его отец умер дважды.